благочестивых кроликах. Неподалеку от дикого леса на старых фермах проживало семейство благочестивых кроликов. Они жили тихо и богобоязненно, стараясь никому не мешать, ничего не совершать и ни во что не вмешиваться. Больше всего кролики чтили заповедь «плодитесь и размножайтесь», чем с удовольствием и занимались большую часть времени. Оставшиеся часы они ели, спали и набирали сил. Жителей же дикого леса за их неразмеренную и свободолюбивую жизнь кролики недолюбливали и втайне презирали, считая свой образ жизни единственно правильным и единственно богоугодным. Из века в век ничего не менялось, из века в век семейство разрасталось. Так было до тех пор, пока не узрели однажды кролики человека в кроличьей шубе и не осознали, что их разводили.